Куда разместить встроенную микроволновую печь? Три варианта. Встроенную микроволновку можно разместить в нижний модуль. Встроенную микроволновку можно разместить в верхний модуль. Встроенную микроволновку можно разместить в пенал. Но, друзья, учтите, если вы размещаете микроволновку в нижнем модуле, пользоваться ей не очень удобно, приходится все время нагибаться. Если вы размещаете микроволновку в верхнем модуле и в доме есть дети, пользоваться детям тоже микроволновка не очень удобно, потому что она находится слишком высоко. Это самый удобный способ разместить микроволновку в пенале. Сохраняйте идеи и подписывайтесь.